Добрый день. Сегодня я 10-й день не ем. И так получилось, что в ближайшие 4 дня я путешествую. И за это время было много чего. И 20 часов за рулем, и 45 часов без сна. И при этом, при всем, то, что я только на водичке, для меня это было действительно интересным испытанием, необычным, таким, достаточно большой режим нагрузок. Но все по силам, все прекрасно. И вот сейчас мы находимся с малышом, с моим, с которым мы путешествуем в кафе. Малыш кушает, да, а я употребляю водичку. Все просто. Вот так происходит питание в пути. Кто-то трескает суп, а кто-то пьет водичку. Так что все хорошо, все комфортно. И я продолжаю. Сегодня 10-й день, когда я не ем.